я еще раз хочу. Ложись! Ложись на пол! А что это такое сейчас работает? Это? Угу. Охрана. Ни разу не было, вот я авторитетно заявляю, сколько здесь, ни разу не было такого, чтобы назначали перемирие, и они этого перемирия придерживались. Они искали различные поводы для того, чтобы это пермиры сорвать. Различные все. То есть пытались нам так, типа, мы, вы украинцы, не стреляйте, а мы будем делать, что хотите. И в принципе, и почему же операция по деблокации этого аэропорта пошла? Потому что в 3 часа ночи, давайте, Прекращаем огонь, будем собирать убитых раненых, потому что морозы идут, надо э, людям помощь надавать. Собирают они в этот момент, пока мы не стреляли, хотя мы их видели прекрасно. То же самое там мы пытались вывести то же самое своих раненых убитых. Они заносили взрывчатку, которую потом взорвали. И завалили терминал. Не было где уже ост ост э, ну, обороняться. И когда пришлось оставить этот доропор, то чисто потому что уже не обороняться негде было не обороняться и удерживать там ничего ну, не было даже такой возможности поэтому было принято решение оттуда уйти но ну, тем не менее мы контролируем этот аэропорт э -э, взлетная полоса за время боевых действий была выведена из строя вот, и свое стратегическое значение этот аэропорт на сегодняшний момент полностью потерял то есть принимать отправлять самолеты там невозможно Я уже не обещал его, но... Обещать тебе зажениться этот день. Поставили чашечку. Похож? Сколько дней в аэропорту вы 21 день был. Точно дату скажу, потому что вот это у нас было. 9, да? 9-11. С 9 по 30. Когда находились наши ребята там, естественно, там были ожесточенные обстрелы, ожесточенные бои. Там постоянно кто-то на них, на нас вернее нападал. Это было происходило постоянно. Но опять-таки вы говорили, спрашивали о том, что люди находились же там добровольно. Да, там находились добровольно. Там была концентрация именно таких действительно ребят, на которых можно было положиться. Если бы не было аэропорта, не было обороны аэропорта, то, э, скажем, те, кто пытались захватить именно аэропорт, они бы, наверное, свои усилия применяли бы на других направлениях. Мы сейчас прекрасно это видим. Аэропорту, в аэропорту нету э, но пошли наступления на Дебальцево, пошли наступления на Углегорск, пошли наступления на Пески и так далее и тому подобное. То есть это идет этап за этапом. Да, уже не хватало просто усилий, да и не было чего держать. Находиться в этом месте было невозможно. Свою функцию обороны аэропорта выполнил. Мы оттягивали на себя э, те усилия, которые сейчас уже, вот, к сожалению, под БУФО. Пускай те, кто говорит, что мы сдали аэропорт, хотя бы приехали, знаете, и денечек. Там посидели, побыли. Когда тюльпанами накрывают, когда с прямой наводки со стороны там, того же Спартака или э, Свесева работают танки. Когда подтягивается артиллерия крупнокалиберная, работает. Вот просто посидеть. Когда, э, знаете, новое строительство, которое идет, там получается профиль, там гипсокартон, стройматериалы какие, каркасные сооружения, ну, стекловато, которая посредине находится, все. Вот посидят, пускай вот эти, которые там на диванах определяют, что сдали, не сдали, хоть один денечек. Причем я вам скажу так, если они думают, что аэропорт это последняя территория, которая удерживается. Украинские войсками, пускай приедут в те же пески посидят, пускай проедут в ту же Авдеевку и на блокпосту просто день или два проживут. Вместе с теми бойцами не посмотрят, что не все оно так просто. Вы сами сегодня увидели, да, что мы находимся на, скажем так, на определенном удалении от аэропорта. Как работает артиллерия? Хоть на секунду она замолкала, пока вот это дождение у нас. Не замолкала, правильно? То есть боевые столкновения продолжаются. Но удерживать дальше аэропорт и вожить людей, которые там, скажем, подразделения противника подходят со стороны и имеют возможность и резерв подкинуть, и все остальное, а нам сидеть и оборонять кучку развалин, там, какого-то пенопласта, какого-то гипсокартона, ради того, чтобы просто говорить, что мы находимся в опорту, это неправильно. Я еще раз хочу... Ложись! Ложись на пол! А при свете фонаря, после того, как раз только что накрыли грады, я еще раз хочу сказать, что одно дело языком пускать, за всеми пути, а за же пуги ну тянут. Что не надо ходить и рассказывать, а прийти и сделать, если ты знаешь, как это сделать. Пойдемте посмотрим. Где по Владимир, вас разбудили. Добрий день. Добрий день. А вночі куди попало? Ми не знаємо, де совбили гради. Ну, десь, коли гради, то вже урагани були. Урагани були. Побивши трохи. А куди полетіло, Дивилися в цю сторону, а куди не бали. Ну десь с'яду! уйди. Ужас, когда же оно кончится, дети? А мы что думаете, не хочет до дома. Ой, боже А вы тут постоянно да, живете? Ну, постоянно живем, да. И тихо у нас было все, и, и нема куда, и нема с чем. Господи. Это уже четвертый или пятый раз обстреливается. Обстояно по обстрелу. А куда деваться? Куда идти? Куда, доченька, идти? Куда идти? И когда она уже кончится, боже мой. Детство прошло, война была. И на старость, не на жизнь. А мы живем, дети уже вообще дергаются. У меня дочка вот так руки уже трусятся. Мы маленькие дети. Я не знаю, что вчера прилетела туда. Я не знаю, играть или мы что не понимаем. Свет оборвало, они в погреб сели, сидели. Уже пили мир или что там, я не знаю. Мы за ДНР сейчас уже не стоим так сильно. Мы не знаем вообще, что нам делать. И мы не стояли за, ДНР. мы за, за ДНР никогда не стояли. Мы хотели спокойно жить, чтобы не было хотели миру ни войны, войны ничего. ничего. Нам ДНР то, еще есть, что есть, то нет. Мы на Украине живем. А что делается? Украина туда пуляет целый день, а эти сюда пуляют. А нам что -то? от этого? Вот кулак, вот. вот этот кулак сделает все, а один палец – это только в носе поковыряться, это лично мое мнение, все. По-другому я, я не понимаю этих вот людей ДНР, ЛНР, я ну честно говорю, я не знаю, это сугубо, ух ты, ё. Это су сугубо мое личное мнение. Я майор милиции, я прослужил 20 лет в органах, я прекрасно, вот, я отдаю своим словам отчет. Я не фанат, я там не помешанный, не буйный, там, ну, суть не в том. Мы здесь находимся ради того, чтобы ни какой-то дядя Ваня не пришел ко мне домой и не начал рассказывать, как мне жить. Как бы там плохо здесь не было. Но мы должны навести здесь порядок сами. <laughs> да, очень много. У которых я, например, даже вот ставлю себя на их место. Я б, например, бы, например, тоже, возможно, не уехал. Потому что человеку, например, 40-50 лет поменять то, что ты уже нажил, это очень тяжело, это очень болезненно. Но тем не менее, а сколько их погибло? Вот таких вот именно невиновных. А сколько погибло пацанов вот так вот. Как они градами накрывают. Вот это вот тоненькая, 18 числа, я же говорю, мне до слез, я, я не знаю, вот просто я же говорю, до слез было обидно, 22 года пацанов, нас градами накрыло там, но нам вот с Андреем повезло, мы только под машину залетели, там чуть-чуть в синяках были, а парень, который в сантиметре от меня стоял, в руку отрезала, кисть, осколка, 22 года. Если э, сопредельное государство не вмешивалось в этот конфликт, то этот бы конфликт уже давным-давно закончился. Причем бы не, не с таким кровопролитием, как оно есть на данный момент. Есть подразделения, которые, скажем так, сформированы там, с местных ополченцев, да, они воевали, они все, ну, в свое время они были готовы там садиться и за стол переговор, но сопредельного государства им не дает. Ну, понимаете, и я точно знаю, там, тот же Донец, тот же там э, Макеевка, есть э, они и люди все, которые там находились, они готовили к зиме. То есть стеклили окна, делали те типа, трассы. А подразделения наемников, которые поприезжали с определенного государства, опять, им же все равно. Будут люди в тепле, будут там дедушки, бабушки накормлены, напоены, будут гуманитарные грузы доходить сюда, или не будут, им это все равно. Они не граждане нашего государства, им все равно. Они пришли, они там где-то домик какой-то отбили, который еще не разработ, и сразу начинают грабить. А перед этим, когда они начинали грабить вот, э, на шахтах, э, железо вырезали, вывозили, уголь, самолеты. Вот даже на данный момент, сколько было самолетов в аэропорту, с той стороны был только подъезд, со стороны Донецка. Ни одного самолета нет. Где? Порезали металл и вывезли. Вот поэтому вот эти пришлые, пришлые они только заботятся о том, о своей наживе. Они не заботятся вот эти. А те, которые так называемые ополченцы, которые местные, вот с ними уже давным бы уже давным-бы давно был бы наведен порядок. Я так думаю, был бы наведен порядок. И поняли бы они, что от Украины никуда не денется, это их государство. Давайте попробуем так спрогнозировать или смоделировать такую ситуацию. Завтра не стало войны. Все, завтра мир. Мины в земле остались. Не разорвавшиеся а снаряды еще остались на руках оружия неучтенного моря, восстановление инфраструктуры, там, власти и всего остального еще очень-очень долго. То есть хотя бы даже если брать вот такие, вот такие моменты, ну, наверное, для их решения нужно минимум год, согласитесь, правильно? Даже если вот завтра наступит жизнь. То есть минимально год еще вот это напряжение будет Мне, к сожалению, кажется, что это где-то десяток лет еще. Пока-пока-пока. Даже даже совсем так. Я верю в то, что война когда-то закончится. Столетняя война и так когда-то закончилась, понимаете? Поэтому я верю, что когда-то она закончится. Вопрос, как она закончится? Я уверен на 100%, на сегодняшний момент, как бы оно где ни было, и чтоб не говорили, что если мы не сдержим его здесь, то потом мы будем ловить его по всей Украине. Поэтому надо сдерживать на, на вот этих рубежах.